Всем привет! Здравствуйте, мои дорогие подписчики, гости канала. Планировала, что сегодня будет хороший день. Да, день прекрасный, жизнь прекрасна, погода дрянь. Ну, ветер, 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 ветер. Ну, пытаюсь что-то делать, ну просто вот вообще невозможно. И, кстати, нам так и не дали поливную воду. Сегодня, получается, уже третий день. Ну, возможно, те, кто заведуют этим, думают, да вот ливень был, поливать не надо. Но в теплицах-то надо поливать. И в бочке совсем мало воды, но я сейчас вот ковшиком поливаю огурцы, потому что, ну, надо. И пока грузился ролик, который вы, наверное, вчера посмотрели, я надеюсь на это, про то, как я под ливень и под град попала. Вот, пока этот ролик грузился, я набираю в бочке ведро и ковшиком под каждый огурец поливаю, потому что воды мало в бочке. Ну, вот так вот я не придала значения, и когда была вода, я не добрала. Вот даже разговаривать тяжело от ветра. Вот. Ну, ничего страшного в этом нет. Полью хотя бы таким образом, сколько хватит, насколько хватит. Вот. Также я поношу немножко ведра, ну, спина болит, побаливает. Пойду травку подергаю. Ну, так вот, в общем, сегодня без особого напряга, потому что вот так вот. Какая погода, такое и настроение. Ну и потом, когда ветер дует, у меня все время тут вот что-то так шарики начинают двигаться не с той скоростью, с какой я привыкла. Вот. Ну, а так все нормально. Все остальное нормально. Валерий Владимирович в доме. Ладно, лучик вам носится. Ой. Лучик это, ну, была бы девочка, я бы сказала, звезда. А так звездец. Вот он прибежал. Ты мой маленький, ты... Все, и убежал. Иди ко мне, иди, мое солнышко, иди. Вот он мой звездец. Ты мой звездец. Сам прибежал, а теперь вот вырывается. Ну... Господи, когда я его вот так прижимаю, мне кажется, что я становлюсь счастливее. Фу. Где ты этими лапами сейчас бегал? А? Вот посмотри, вот передай привет моим зрителям. А? Скажи привет вам, зрители. Привет вам. Зачем ты меня за нос укусил? А? Таких котят у нас еще не было. Пыжик рос, ну, гораздо спокойнее. Про Кирюшу я вообще молчу. Тот же у нас с детства такой. Какой сейчас такой в детстве было. Это ужас, что крышу поднимает. Ну, меня радует то, что когда я его зову, он бежит всегда. Всегда бежит. И он, ну, протягиваю руки, не боится. Бывает, что вот такие котята, вот Жужа была тоже шустренькая, ну не до такой степени, конечно, но к ней вот так руку протянешь, и она всегда отпрыгивала. Не знаю почему. А вот это чудо. Не боится. Просто когда уже возьмешь на руки, он тогда начинает вот так превращаться в маленького змееныша. Вот так выкручивается, гибкий весь. Ой, Кирюша увидел у меня коленки. Что-нибудь поставить на коленки я не хочу. Не хочу. Я ведерочко схватила и поставила на коленки. Мухи летают. Кирюша, ну прости меня. Ну не могу я все время тебя терпеть на коленках. Он еще такой, это начинает вот эти свои ласки и когти выпускает. Он не понимает, что мне больно. Вот Пыжик хоть как играется, он это... Я на тебя Пыжик сказала, да? Лучик.
стал прятать коготки. Раньше тоже, пока совсем малюсенький был, и задрал меня всю. Ну, бывает тоже, что залезет по голой ноге. Как по искусственной. Бывает, но ладно. Все, это я выдержу. Иди. Обиделся. Обиделся мой мальчик. Обиделся. Не пустила на коленки. Да, моя радость такая. Всех люблю. Всех люблю. Ой. И вот все, вот он мой палец схватил и зажимает в лапку и выпускает когти. Дурачок ты такой, дурачок. Ты дурачок, вот, видите, палец мой. И... Ладно. Ну все, рыбочка моя, все, я пойду. На данном этапе я пришла здесь выключить телефон, эту загрузку. Шерсть. Клубнику полола, вот эту, которая на черной ткани. Надо немножко еще подергать там. Пойдемте вместе, что ли, а то мне одной скучно. Зашла в теплицу, я там полю клубнику, думаю, вы со мной. А потом оглянулась, а штатив лежит, телефон валяется, у меня аж сердце зашлось, хоть бы только не разбился. Ну нет, на землю упал. В общем, невозможно снимать на штативе, потому что ветер ураганный, все сносит. Вот, ну что, прополола клубнику, ну там как прополола, там полоть-то что, господи. Вот, и пришла, сейчас буду вон ковшиком поливать огурчики. Вот. Вот так потихонечку. Там пополола, там полила. Ну, настроения особо нету из-за воды тоже. Вот тут вот тоже, где тыква, я все прополола. Все бахает вокруг, все летает, все улетает. Вот. В голове шумит. Ну ладно, пошумит, перестанет. Вот сейчас немножко полью, ну сколько воды в бочке хватит. И пойду чай попью. Вот такое, что за жизнь какая-то неинтересная даже. Вот. Огурцы, видите, вянут, им поливать надо. Воды нету. Нету воды. Вообще отключено, даже самотеком не бежит. Стараюсь под корешок, но разливается. Ну, сейчас делать лунки здесь, это свариться. Свариться заживо. Все-таки на улице-то хоть и не жарко, а в теплице все равно... Ой, господи. В теплице все равно. Вот этот я вчера корешок поднадорвала, но смотрю, он как бы не совсем увял. Сейчас полью, может быть, и оживет. Я с огорода вышла во двор, и тут вижу что-то, вообще что-то наворочено. Тут что-то не пойму я, Валера. Что-то делает. Что-то таскает какие-то трубы. Ой, да, заодно покажу петунии, как побило градом. Они все как эти, вообще в ужасном состоянии все. Валера, а что ты делаешь? Что-то я не пойму, что это такое? Капельный полив. Чё? Капельный полив. Капельный полив? Не капельный, а капельный. Кафельный? Не поди. А куда ты его собираешься? В теплицу с помидорами. Да ладно. Не ожидала. А чё ты в комнате? А чё ты в комнатных тапках, блин? Я там сидел в разные, я думал, на коровке. Я это... У меня, Валера, будешь заходить, пожалуйста, протри, хорошо?
Меня это... Кого? Ну вот. Стоило только зайти, сразу работу нашли. Разверну. Куда развернуть? Длинная улица. Я не знаю. Ну, а куда ты? В помидорную? Ну, Какая разница? По длине одинаковая. 8 метров. Осторожно, цветы. По мере 8 метров. Это, мне кажется, больше здесь. А может сразу в теплице разворачивать? Ой, подожди. Ой. Ничего не пойму, что с мужем-то с моим. А? Ну и сверли на месте уже, а что? Разложи да сверли. Прям сегодня не жарко нигде. Ну вообще как хочешь. А я хочу это... Я уже нажарилась. Я хочу чай попить с ягодами. Господи, какой ветер. Да за что же это такое, а? Ураганный, просто ураганный. Ну это вообще это... Но, кстати, Леша так теплицу сделал, что она даже не шевелится вообще. Слава Богу. О. Придерживаю. Валера, без меня никак, да? А зачем вверх-то? Вверх не надо. Если ты на помидоры хочешь, то помидоры нельзя по листу поливать, только под корень. Эй, я же упаду. Валера, я же упаду, ты что дергаешь? Все, я пойду немножко ягодок соберу, чай хочу. Мне прямо аж уже сколько часов уже на улице. Вот это еще выкинуть на улицу надо. Я в шоке. Я в шоке. Я не... Нет. Ну, мы разговаривали за капельный полив, но я не ожидала. Очень приятно. Убегались мои солнышки. Убегались мои маленькие. Ой, а Сав что-то подсматривает там все-таки. Ну, а Валера тут все с этими шлангами, трубками. А я пошла ягоды мыть. Собрала ягоды. Потом надо будет подстричь петунию сегодня. Я не знаю, много чего надо. Успею, не успею. Вот ведерочка ягодок я собрала сегодня. Там еще есть, ну, столько съедим. Я немножко ягод-то и продала. Я даже что-то не помню, я не записывала сколько. Ну, баночек, наверное, ну, немножко, может, 8, 7, 8. Ну, 10 точно не продала. Вот. Больше не буду, потому что это... Еще есть ягодки, но мы сами их хорошо едим. Вот. В данном конкретном случае, если меня спросить, что мне больше нравится, деньги или ягоды, я скажу ягоды. Всех денег, как говорится, не заберешь, а ягоды потом не будет. Очень люблю. Вот. Сегодня еще не ела. Ну, там, когда полола, с кустиков несколько штук сорвала. А сейчас вот я помою и с чайком. А до обеда еще целый час, а мне так и хочется, так хочется. Вот такая мисочка получилась. О, очень даже, очень, очень. Сейчас с лепешечкой. Проголодалась. Все-таки, даже если такая не тяжелая работа, как полоть, там, поливать, все равно как-то кушать хочется. Вот. И не просто кушать, а именно ягод. Именно ягод. Уже обедать скоро, развесила стирку. Я и забыла про нее. Пошла
смотрю, машинка. А в ней белье. Вот вывесила. Быстро высохнет. Ветер сильный и горячий. Пообедали, вышла в огород. Хочу немножко здесь сейчас протяпать, пока сильно не заросло тропинка. Ну и открыла парник. Ну, проветрить просто после дождя, после вчерашнего. Открыла и приятно удивлена, насколько все выросло. Ну и сорняков опять. И где-то же здесь был баклажан, который уже надо снимать. Вот надо снять его. О, сейчас. О. Может, вечером приготовлю. Надо посмотреть, может, еще есть. Это на земле лежит, может же испортиться. Вот. Ветер бешеный, бешеный ветер бесит, настроение портит. Вот. Сейчас вот это протяпаю. Снимать не могу, потому что штатив падает и все. Боюсь, телефон испортится от этих падений. Вот. А сейчас вышла из дома. И штатив даже без телефона лежал на боку. Лежал на боку. И все тропинки хочу прополоть, пока они сильно не заросли. Вот эти. В общем, хочу немножко порядок навести. Да, хочу и хочу. Все время навожу этот порядок, а оно все тут же зарастает и все. Вот. И даже говорить там тяжело, потому что ветер. Вот. А в теплице жарко. Он опять съехал какой-то вот побег. Вон они уже упираются. Надо вот такую вот так вот натягивать, чтобы они шли по ним веревочки. Но здесь всегда тяжело работать. А утром сегодня не хотелось вставать, хотелось полежать с кошечками, поиграться, отдохнуть. Вот. А завтра, воскресенье, завтра, ну, не буду загадывать, но желание с утра в храм сходить. Но говорить ничего не буду, потому что не знаю, получится, не получится. Что заранее? Что заранее-то? О, ветром бахнуло. Ой. Фу. Красавчики висят. В воскресенье на рынок я не хочу. Слишком много людей, точно заболею. Не хочу пока еще. По воскресеньям, субботам, воскресеньям народу ходит много, и я не хочу. Видите, как прополола хоть немножко, а как свободно стало. Но огурцы вянут, воды нет. Я не знаю, я... Ой. В общем, вся на нервах. Еще два нашла. Ну, не сильно большие, но они тоже вот на нижних, из-под нижних веток и в землю втыкаются. Я боюсь, что загниют. Поэтому сорвала. Ну, там есть вот такие, ну, которые висят. А это вот можно будет уже приготовить. Перца тоже можно уже своего нарвать. Пожарить или потушить баклажанчики. Прополола тропинку и сделала, ну, размыла вот эту бороздку, где фасоль растет. И я бортик подровняла, чтобы когда поливать, вода не выливалась на тропку.
Вот. И вот так вот веревку еще натянула по низу белую вот. О, вот это вот. Чтобы фасоль лучше вилась. А то она не достает до этой веревочки и стелится. А надо, чтобы вилась. Ну вот так. Вот. Травы там было не так уж и много. Вот. Сейчас хочу. О, Жужа. О, а где лучик? Здрасте. Сейчас хочу вот эту прополоть. И вот здесь вот я смотрю, что редко же снимаю на эту сторону укрытие. Здесь вот прям много травы. Вот, прямо много. По краю сейчас пробегусь. В общем, борьба с травой. Невзирая на ветер бешеный. Прополола тропинку и сделала, ну, размыла вот эту бороздку, где фасоль растет. И я бортик подровняла, чтобы когда поливать, вода не выливалась на тропку. Вот. И вот так вот веревку еще натянула по низу белую вот. О, вот это вот. Чтобы фасоль лучше вилась. А то она не достает до этой веревочки и стелится. А надо, чтобы вилась. Ну вот так. Вот. Травы там было не так уж и много. Вот. Сейчас хочу. О, Жужа. О, а где лучик? Здрасте. Сейчас хочу вот эту прополоть. И вот здесь вот я смотрю, что редко же снимаю на эту сторону укрытие. Здесь вот прям много травы. Вот, прямо много. По краю сейчас пробегусь. В общем, борьба с травой. Невзирая на ветер бешеный. Ну, долго ли, коротко ли, как в сказке. Ну и вторую тропинку прополола. Вот это под этой тканью подняла, там все выгребла оттуда. В общем, сейчас вот в парнике нет совсем сорняков. И подровняла бортик вот вдоль всех грядок. Вы знаете, эти бортики, честно говоря, меня напрягают. И у меня есть такое желание. Сейчас вот продают же. Смотрела даже на Валберес эти грядки-то вот. Ограждения. Ой, я так загорелась. Там что-то не сильно и дорого. По 2000 там российскими. Но это на наш где-то 12 тысяч тенге. Сейчас же российский подорожал. Раньше 5, 1 к 5 был, сейчас 1 к 6. Вроде бы, насколько я знаю. Может, уже изменилось, но я что-то не узнавала. В общем, вот так бы поставить, и чтобы вот бортики эти, они растекаются, поливаешь, они разваливаются. Вот. Ну и думаю, может быть, за зиму как-нибудь. Зимой-то падения дешевле будут на маркетплейсах. Может быть, все-таки как-нибудь сэкономить, да вот купить вот эти грядки, вот здесь поставить. Было бы классно. Вот. Все, почистила тропинку. Значит, там теперь чистенько. Вот. Здесь чистенько. Теперь вон с той стороны еще одна тропинка осталась. Вот. Настроение не очень. Ветер заколебал. Смотрите, редисочка всходит. А воду так и не дали. А травы все добавляется и добавляется. Смотрите, все завалено. Сейчас я курам отнесу. Вот. Ну, не знаю, ту тропинку осилю, нет. Солнце шмалит прямо аж это. Вот. Ладно. Посмотрим. Ну вот, и эта тропинка. Прям тропинка. Все, никаких сорняков. Это зелененькие, это валяются. Я ж граблями сгребала, оно между зубчиков. Это листочки. Также подровняла бортики. Да, пару раз польешь, опять все эти бортики растекутся, и опять все будет одинаково. Ну, я вот уже себе придумала, я уже... Чё только я себе уже не придумала. Теперь грядки. Вот. Все. Подровняла. Здесь прополола. Там я позавчера тропинку тоже полола. Достаточно пока. Еще не заросла. В общем, вот эта часть у меня прям приличная. Теперь вот
Надо вот это все убрать, вот то, что я тут нагребла. Вот это все, вот это все, вот это все, вот это все. И вот тут убрать. Ну, сейчас я присяду немножко, а то что-то уже меня штырит не по-детски. Фу. Ну, короче говоря, уже не сегодня, а то что-то у меня уже бабочки в глазах уже, какие-то мотыльки летают. Ой, как повяли огурцы, я не знаю, что с ними делать. Ну все, наверное, если воду не дадут, то все, конец огурцам. Вообще, как так, в такую жару? Ну, наверное, думают, ливни были, зачем вода? А как же для теплиц? Я не спорю, грядки сырые, даже я не собираюсь их поливать. А огурцы в теплице, помидоры политые, они же, я же их помидоры редко поливаю. Ну, где-то 2 раза в неделю, но заливаю прям. Вот, там влажно. Вот. А огурцы, вот, огурцы надо каждый день, и надо по листу поливать. Ой. Ладно, что будет, то будет. На рынок я завтра, я сказала, не пойду, да, по-любому. Так, ну, в общем, вот сейчас я тут траву курам отдам, а саму площадку буду, наверное, завтра уже чистить. Тут вот повылазили опять травины между плитками. Это они не снизу вылезают, а семена сеются вот в этот, в швы между плитками. А там-то внизу вот такой слой щебня, потом вот такой слой песка. Я не знаю, зачем мы так делали. Положили бы сверху на землю, да и все. Нет, у нас был рабочего. Сын тут руководил. Рабочего нанимал. Вот этот тротуар делал. Потому что там просто резина лежала. Я все время спотыкалась, там падала. Вот потом сделали тротуарчик. И вот эту площадку очень мне нравится она. Фух. Ладно, сейчас отдам курочкам травку отдам. И, наверное, домой схожу. Ну, ветер не стихает. Как он надоел уже. Прям невозможно. Что берем? Несем? Валера меня позвал, сказал, что будем устанавливать полив. Ой, музыка, елки, авторские права, блин. Ой, смотрите, и помея уже как вьется. Надо сгибать здесь, Валер. Ладно, покажу потом, что получилось. Ну, в общем, трубы положили. Это оказалось немножко короткое, а это сломалось. Поэтому Валера сказал, завтра будет доделывать. Сегодня просто занесли и положили. Вот так вот между рядами помидоров. Если честно, то я не очень верю в эту затею, но пытаюсь, со всей силы пытаюсь верить. Выходи, маленький, выходи. Там воду дали, я пойду поливать огурцы. Ма, ну что ты, батюшки мои? Ой, ты прыг, сколько. О, все. Холодно стало, прям холодно вообще. Вот такое счастье, дали воду. Сейчас полью огурцы, потому что они прям завяли. Сегодня мало кто поливает, и вода прям идет теплая. Видимо, во всей системе очень нагрелась за день. Вот. И прям такая приятная теплая вода, и очень хороший напор. Ну, слава богу, а то огурцы прям повяли, прям вон листья некоторые вообще прям висят. Земля пересохла. В этой теплице вообще земля быстро высыхает. То и хоть не так, а здесь прям сильно. Я вот так поливаю. Напор сделала такой щадящий. И
влажные огурцы это все-таки какое-никакое препятствие для паутинного клеща. Ну, в общем, таким образом я буду поливать обе теплицы. На ужин у нас будет салат из помидоров. Тут укроп и жареные чесночные стрелки. Сейчас я его заправлю сметаной. Ну, подсолю и заправлю сметаной. Очень вкусно. Вот такие жареные чесночные стрелки. Хоть куда добавлять. Только надо по-быстренькому, потому что это же не консервированные, а просто я в холодильник поставила и все. Вот такой сегодня у нас ужин. Вчерашнее пюре с минтаем, тушеным в сметане. С зеленью, конечно. Зелени побольше надо сейчас. Ну вот и салат. Я его еще, правда, не перемешала. Вот так. Знаете, чего в этом салате не хватает? Лука зеленого. Но вот я обойдусь без лука, а Валера даже не заметит. На улице похолодало, а я еще поливала же в теплице. Ну, где-то брызнула, где-то там что-то. Короче говоря, я больше на улицу не пойду. Не хочу. Сразу не нарвала лука. А пришла, вспомнила, думаю, да ну. Обойдемся и без лука. Вот такой салатик со сметанкой. Вот. Всем приятного аппетита, кто ест вместе с нами. Огурцы я очень хорошо полила, прям вот хорошо полила, все полила. И что мне понравилось, вода теплая, вот прям до конца текла теплая. Видимо, сейчас мало поливают. Ну, теплицы же не у всех. А после ливня грядки поливать не надо, земля сырая. Я вот полола тропинки, так прям тропинки, ну, сырые. Вот. И прям рукой трогаешь, и такая вода прям тепленькая. И вот такой приятной водой я полила огурцы все. Ой. Ну, все равно вышла из теплицы, там все равно вообще разница температур чувствуется, когда на улицу вышла. Прям ветер становится все холоднее и холоднее. Что-то с погодой, с климатом делается не то. Время 8:30, и я как-то странно. Обычно ложусь поздно, а это прям вот спать хочу и все. Хотя встала сегодня поздно. Проснулась рано, но встала поздно. И прям хочется спать мне. Прям вот. А еще ведь посуду надо помыть. То, все, в общем, дела есть. Ну, на этом я с вами попрощаюсь. Спасибо, что были со мной. Спасибо вам за комментарии. Читаю все, но пока нет времени отвечать. Простите меня еще раз. Каждый раз я прошу прощения. Ну, уже когда вот есть минутка и раз, и комментарий, я, бывает, сразу отвечу. А потом, ну, в общем, ладно. Вы меня понимаете, я знаю, вы понимаете меня и прощаете. Всем Божьего благословения, счастья в ваш дом, крепкого здоровья и, надеюсь, до завтра. Ну, всяко может быть. До встречи. Пока.